Я хочу сказать, что это потому что Иисус их отдал на кресте для чего и для кого? Для тебя. Если сегодня тебя заслужили Jésus-Christ или почему? Потому что у тебя Иисус остановился на 3 слов. Потому что у него только 4 слова. А он хочет, чтобы ты нашел до 7 слов. Для того, чтобы ты понял свою жизнь. Чтобы на самом деле твоя жизнь возвысилась в этой стране. L'évangile говорит о том, что Евангелие du Seigneur Jésus-Christ, Господа Иисуса Христа, c'est le thème central. Это есть основная Aussi тема. bien des prophéties dans l'Ancien Testament в Ветхом Завете пророчества были сделаны, это исполнение в Новом Завете. Сегодня ты не свидетельствуешь о своей жизни. Аллилуйя. Аминь. Comment les gens Сегодня ты молишься, mais но ты слишком ты упорно молишься. Ты упорно молишься, но просто крошки получаешь от Бога. Вместо того, чтобы получить большую порцию от Бога, ты получаешь крошки. Comment prier? Как мы должны молиться? Et obtenir l'exaucement. И получить как раз исполнение нашей молитвы. À la ligne. Pour comprendre le message. Давайте для вашего понятия мы начнем как раз с первой темы, что вы смогли. Quand nous prions Christ de nous guérir, когда мы молимся Иисусу для того, чтобы благословить нас, чтобы возвысить нас. Voici les fondements bibliques. Вот на самом деле библейские основания. Pour que Dieu nous exauce, чтобы Господь исполнил нашу молитву. Nous comptons que sur les mérites мы et la médiation de Jésus-Christ. И также на посредничество Иисуса Христа. Чтобы Бог услышал твою молитву, ты должен уповать на médiation, на посредничество Иисуса Христа. Единственное. Ты просто тогда на самом деле попросишь благословения, которое предназначено для твоей жизни. À la ligne 2. Чтобы ты получил возвышенность или победу. Ce que nous demandons selon sa parole. То, что мы просим по Его Слову. Comprenons que Christ est mort sur la croix pour nous pourvoir. Для нас, для того, чтобы Он смог довольствовать нас. У нас только введение. Мы увидим по одному эти 7 слов. Поэтому я прошу тебя не отсутствовать в церкви. Возьмите 7 слов. Я не знаю, если мы останемся всего на 4 слова. Но так, чтобы Святой Дух смог обеспечивать нас потихоньку. Если ты не сможешь приходить на воскресенье, получить все, и ты получишь в своей жизни. До какого пункта или на каком уровне ты ставил Иисуса. Аллилуйя. Аминь. Toujours à la ligne. À moi pour nous sur la croix. Умирав на кресте. Christ a pourvu à tous les bienfaits désirables ou nécessaires à n'importe quelle personne humaine. Когда Иисус на самом деле страдал, когда Он не выбрал одного человека, Он не выбрал просто определенного человека, как пастыря, или просто пастырь, когда Он был на кресте, Иисус был на кресте. Он тогда для всего человечества. Поэтому сегодня мы должны увидеть, почему это благословение отсутствует в нашей жизни. Аллилуйя. Аминь. Toujours. Также продолжаем. Premier chiffre 7. Мы увидим сразу первое число 7. 7 à l'Ibosso. Мы увидим самое первое число под названием 7. Потому что мы возьмем 3 семерки. Мы возьмем 3 семерки сразу. Это и есть число Божие. Но когда Бог создал человек на 6-й день, 6 тогда взял сатану, он взял шестерку взял. Сатана взял шестерку, как Господь взял 3 шестерку. Но Господь нам даст как раз благодать на самом деле, для того, чтобы мы смогли взять это наставление для вознесения церкви, потому что церковь это невеста Христа. Ты должен возрасти в учении. 7. Et le nombre, chiffre. Пиши, семерка это и есть число Божие. Parfait de Dieu. Это и есть совершенное число. Le chiffre parfait et complet de l'écriture sainte. Полное число как раз Святого Писания. Genèse. Прочитаем Бытие. Chapitre 2, verset 1 à 3. Nous devons voir aussi Exode. И также Исход.
20, verset 10 à 11. Donc on prend des chiffres Oyo. 7. Сейчас мы поймем это число семерку. Потому что пока у нас самая первая семерка отмечается. Мы сказали, что chiffre parfait et complet de l'écriture sainte. Полноценное совершенное число Святого Писания. Référence biblique, Genèse 2. Бытие 2 глава. 1 à 3. Genèse chapitre 2, verset 1 à 3, nous lisons nos débuts. Amen. Ainsi firent achever le ciel et la terre et toute leur armée. Dieu acheva au 7e jour son œuvre qu'il avait faite. Et il se reposa au 7e jour de toute son œuvre qu'ils avaient faite. Amen. Amen. Exode. Exode 2, 20, verset 10 à 11. Verset 10 à 11. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car le sixième jour, l'Éternel a fait le ciel et la terre et la mer, et tout ce qui est contenu. Et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni les jours du repos et l'a sanctifié. Parole du Seigneur. Alléluia. Amen. Когда Бог создавал землю, первый сначала создавал. На 6e jour, и на 6-й день тогда Он сотворил человека. На 7e jour, ça m'a permis. На 7-й день и Он благословил 7-го дня. Он тогда осветил, Он благословил его. Он назвал это субботним днем. Но мы сейчас будем таким образом писать. Le 7e jour, 7-й день. Au des points. Repos consacré au culte conservé par les Juifs. Donc le samedi. Non, bah Juif, le haut. Mon qu'on a sabbat. Quand Jésus a salué quand mon samedi. Baptême Christ. Après le 5e jour. Na Christ na une sabbat. Mon qu'on a sabbat. Jésus-Christ est le sabbat de Dieu. Он и есть субботство Божье. Он сделал так, что мы с тобой как раз вошли в покой. Снимайте и пишите дальше. Jésus-Christ est le repos de Dieu. Иисус Христос, Он есть покой. La Bible dit, si tu fais du sabbat des délices, если субботство становится твоим наслаждением, pour sanctifier l'éternel avec confiance. Господа, прославление. Вы знаете, здесь Бог сказал, кто тогда будет освящать мое субботство. И на самом деле, Он прославляет меня в субботу или в субботу. Библия говорит следующее. Ta justice marchera devant toi. Твоя праведность как раз исходит перед тобой. Et la gloire de l'éternel t'accompagnera partout. Также сопроводит тебя везде, куда ты отправишься. Il te fera monter sur les auteurs du pays. Он возвысит тебя как раз на жертвенник страны. Если в этой стране тебя уменьшают, и если для тебя субботство Божье ничего, поэтому ты должен наславлен понять, что почему Давид говорит следующее. Я очень рад, когда мне говорят, субботство это то, что мы здесь делаем в этой церкви. Кто осветит субботство и как раз прославит меня. Библия говорит, праведность будет перед тобой. La gloire de l'éternel t'accompagnera partout. Слава Божья, te fera monter sur le тебя везде. Она возвысит тебя. te fera jouir de l'héritage de Jacob, ты возвратишься как раз от колодца Якова. Car la gloire de l'éternel a parlé. Как Господь своими устами провозгласил. Поэтому в воскресенье не оставайся дома. У нас очень разные откровения. Но есть после проповеди, когда мы выходим на улицу. Обычно говорят, что в этой церкви нет Бога. А я говорю тебе, что здесь Бог присутствует. Потому что я есть богослужитель. Если ты этого Бога не видишь, я его лично вижу. Потому что передо мной слава Божья. Поэтому Он послал нам это послание. Что ты захватил свое благословение. Аллилуйя. Аминь. Notez bien, Thomas au chiffre 7.
Les paroles prononcées par Jésus-Christ sur la croix, au titre point virgule, elles forment une progression. Peuvent interpréter comme la révélation des bienfaits rédempteurs pour l'humanité. Donc, on a cette parole de Padnya sa spirava da e bati contre Jesus badnima ti bati. Le chiffre 7. Dosit mova chisla. Alléluia. Amen. Landa Matthieu malam. Nima iti. Ita dove pai mio ti vazulane. Tina cosa tu vai giro. Iti cheres etva paslania paluchi blaga slavini. Alléluia. Babike, parce que parce que dans le cola, une révélation. Et mon c'est beaucoup boy. Eta activité. Quand on juste pas que les courses boy. Quand Jesus bin la Christie. Ma kamini nous pour la vie na ngai. Soleta Hispania las glatibia tu vai Jesus la. Et mon c'est moko o ya munene. Kada velike atkravini paluchi. Pour somba mi ngana yo. Ya iskuplenia. Потому что мы находились как порабощение. На кресте он начал потихоньку освобождать узников. Все, что было в Эдеме. À cause du péché adamique. Из-за того, что то, что сатана захватил у тебя. Иисус на кресте говорит: Жорж, возьми обратно. Он начал каждому человеку свое благословение. Поэтому он провозгласил 7 слов. У нас только видение. Мы дошли до корней нашего послания. Пишите дальше. La parole pour par Jésus-Christ, c'est la croix. Elle forme une progression. Elle peut être interprétée comme la révélation des bienfaits rédempteur pour l'humanité. И может как раз наставить нас как искупитель. La volonté rédemptrice de Dieu est de montrer dans la mort de Jésus-Christ. Donc, sans Jésus, nous n'avons besoin de malheur. Мы с тобой несчастны. Поэтому, когда в Эдеме Адам согрешил, Иисус как раз отправил зверь к нему. И он взял шкуру от этого зверя, одел Адама и Еву. Иисус не взял, Господь не взял крест. Потому что это было уже утайно, а Господь это показал потом. Но когда в нашей церкви пришел Иисус, Господь повелел ему подняться на крест. Здесь мы видим христианство или религия. Когда Адам согрешил, он взял тогда листов и покрыл себя. И после того, как солнце осушилось. Это и есть религия, это образ религии. Сегодня у нас оправдание. Но ты согрешил уже. Но после этого ты стараешься оправдаться. Но в христианстве у нас есть время искупления, время благодати.